Я прянул к телефону, словно к манне небесной, среди мертвенного зноя. Пески дышали южною весною, цвел папоротник в северном тумане. Откуда-то из темной глухомани запела даль рассветную сосною. И как венок надежды надо мною плыл голос твой, вибрируя в мембране. Далекий голос, нежный и неверный, затерянный, затихший дрожью в теле, такой далекий, словно из-за гроба, затерянный, как раненое серно, затихший, как рыдание в метели. И каждой жилке внятный до озноба.